огонь сжигает все плохое. Почему все? Поэтому, когда смотрите на огонь, всегда просите, чтобы все нехорошее сошло вас, около вас, И осталось внутри нас. только хорошее. Доброе. Не снимай. Не снимай. Куда еще дым пойдет? Дым лучше не пойдет. А почему? Он слабо. Ну, чуть-чуть дым. Дёр, не надо ближе. Почему? Ну, горячо там, во-первых. Вот Во-вторых, не может, снимаю. Издалека не видно, я парень здесь так. Папа! Как воняет так. Как будто пожар. Просто бумагу тоже не так. Почему воняет? Это и так пожар. Нет, это не пожар. Пожар, баб. Пожар это когда горит, когда не нужно, Да. чтобы горело. А это же мы сами Это как будто пожар. просто огонь. Пожар как будто. О, вон костер. Где? Внизу. Когда все падает вниз, там тоже поджигают, чтобы там не осталось вкус. Баб, а когда баб еще поджигом? Папа! Юра! Нет, нет, мы ничего не будем больше поджигать. Пап, Нет, не надо. Зачем? Не надо, мы же только бумагу. Пожалуйста, кинь. Мы только бумагу жжем, мы не будем дрова кидать. Ой, приятный костюм. Ну, Почему бедно? ну, Сколько было тут коробок. Все, что нужно было, он сделал. Огонь. Баб, давай еще раз. Нет, нет. Ну с чего еще раз? Вот накопится, когда столько коробок опять. Потом будет еще раз. О,